Уронефрон. у комплексной терапии циститу. Сили оборони України відпрацювали артилерію, розвідали шарками. Логістичний штаб на сході нашої країни. Дуже серйозна логістика для постачання всього, що потрібно окупантам на фронті. 27 квітня на календарі. Неділя традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви не підписані. Прокоментуйте, зали, напишіть, звідки ви дивитесь. Звичайно ж, діліться нашою розмовою і не забувайте, натисніть дзвіночок, аби вам приходило щодня сповіщення про воєнне зведення з військовим експертом Романом Світуном. Пане Романе, відпрацювала артилерія на Сході нашої країни прекрасно. Також е, відомо, що рух, АТЕШ продовжує працювати в тилу ворога. Станеться Луганська. Вони підірвали релейну шафу, яка е, вивела з ладу е, залізницю росіян, і, відповідно, е, поламали їм постачання на фронт всього необхідного. Без ударов по тылам противника приходится, глубоким тылам, по крайней мере, приходится э, как раз партизанам заниматься теми вопросами, которые могла бы один беспилотник заняться, вывести из строя, допустим, какую-то энергетику, которая перебрасывает э, по железной дороге большое количество россись, российской техники. Вот партизанские механизмы, они, кстати, тоже действенные, просто намного опаснее, допустим, чем удар просто беспилотником. Но руки связаны у наших э, генералов и по российской логистике, энергетике, по крайней мере, не бьют, а партизаны жгут эти релейные шкафы, которые выводятся, в принципе, на, ну, на несколько часов определенное направление из строя, пока диспетчера там разбираются, э, в какую сторону по перегону гнать Эшелоны. То есть хороший подход, однозначно. Работа тех же средств поражения наших вдоль линии фронта, исходя уже из данных разведки, это та же самая картина, но это по всей линии фронта сейчас это проходит. Россияне на данный момент усилили по некоторым направлениям давление, причем новое, не то что новое, но усилили по старым направлениям вот до данный момент. В районе Торецка идут такие серьезные бои, усиление произошло. В районе Часовьяра, то есть они бросились, пытаются, по крайней мере, выдавить наши войска из тех городов, в которых сами присутствуют, надеясь на остановку боевых действий для того, чтобы за городом линия соприкосновения проходила. Почему они сейчас и бросились, по большому счету, максимально на Часовьяр, на Торецк? это два таких города, у которых у россиян есть надежды на то, что они оттуда нас могут выдавить, но это общее направление на Константиновку. В преддверии уже летних наступательных операций россияне пытаются сейчас себе определенные стартовые, стартовые площадки подготовить. Та же самая картина ведется, такие боевые действия серьезные в районе там, Купинского направления. У нас там хорошие, кстати, Показатели есть, несколько позиций отбили обратно, ухудшили положение россиян на правом берегу. Это такая тактическая информация, довольно-таки приятная в этом смысле. Также россияне давят, особенно в сторону Балаклеи, то есть не Балаклеи, а в районе Купинско-Лиманского направления. То есть пытаются там обойти в районе Макеевки, выдвинуться в районе Надежды. Это общее давление в сторону Белогоровки, то есть Луганской области. Все-таки пытаются на 9 мая захватить полностью Луганскую область, потому что не о чем будет докладывать э, Путину о проведенных каких-то там СВО или проведении СВО. Чуть потише стало на Харьковском направлении, чуть потише, не сильно, но чуть потише. Э, давят, на, да, давят на Покровском направлении, то есть э, последние несколько в суток активизировались в сторону, если посмотреть на Покровск, пытаются выскочить на Днепропетровскую область, добежать до границы с Днепропетровской областью в районе Котлеровки, это южнее Покровска, второй язык так называемый российский. Ну там хорошая сейчас на, на оперативка наша, оперативная ситуация неплохая, удерживаем на это направление. Плюс пытались опять в районе Днепроэнергии, в районе Авди, Андреевки, это Кураховское направление, там также активизация проходила, но на наши тактические группы работают, остановили и в районе Днепроэнергии, и в районе Андреевки, остановили российские колонны, отминусовали, но это все идет все-таки Така фронтальна борьба в основному, в основному тактичська уровня. Хоча росіяни тіряють свою тисячу російських голов, вони теряють кожен день на всій лінії фронту. Друзі, продовжуємо збір на fpv дрони. Ви прекрасно знаєте, яка це необхідна річ, як вона стримує ворога. Бо справді зараз FPV-шки – це та саме ті засоби, якими в наші. В мілі оператори можуть ліквідувати велику кількість ворога і не дають, сковують їхні рухи безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому давайте сьогодні неділя відмовимося від якоїсь кави, від якогось круасану, Зробимо так, аби наші оборонці отримали FPV-дрони. Пане Романе. До речі, про те, що звітував вчора Герасимов Путіну. Він сказав наступне: що операція Курська завершена і вже все. Там немає українських бійців. Діпстейт, тобто карта аналітики, якою ми користуємось, каже, що бої тривають на курському напрямку. Генштаб наш повідомив, що втрати росіян двохсотими понад 26 тисяч, починаючи з 6 серпня, відколи почалася операція. Плюс росіяни вперше вчора за офіційно заявили, що північно-корейські війська присутні на курському напрямку. Раніше вони казали, що це фейк, неправда, і нема ніяких північно-корейських військових. Ну, за Северную Корею тут все понятно, им деваться некуда, им пришлось признавать, а тем более подать это как какую-то победу, по крайней мере, победобесие впереди. Две недели победобесия, они сейчас будут это, под это подвязывать. То есть ничего необычного как минимум нет. А Курская операция реально, она закончилась при первом контакте нашей группы с россиянами. Кривом, прямом, непрямом, как угодно. Пан Ліквідація генерала Ярослава Москалика. Вчора ми з вами про це говорили, є важливі деталі. Про це каже Костятин Машовець. Йому відомо, а в нього є джерела, тому що це є оглядач, людина, яка має не лише публічну інформацію у своєму доробку. Суть тому каже, що це ліквідований генерал Ярослав. Москалик займався регулярним плануванням, координацією та підготовкою звітності щодо ударів по Україні із застосуванням ракет та дронів, тобто ці комбіновані атаки. Цей генерал Москалик причетний до ударів по Кривому Рогу, Сумах, Києву, Харкові і інших містах. І тут я хотів би теж згадати. Ці ракетні бригади 112 448, які теж були е, розбиті нашими дронами, ну і, звичайно, 51-й грау так, арсенал ракетно-артилерійського управління Росії. Е, е, це є комплексний підхід до ліквідації всіх причетних до цих ударів. Ну, скоріше. дело в тому, що це називається у він займався. Ну, по крайній мере, був причастен цілі указання вибору цілі. Ми как-то с вами проговорювали, що. Что... Допустим, командир бригады, он цели не, не выбирает. Ему сверху прислали, он разработал определенный механизм выполнения этой задачи, грубо нажали потом на кнопку и пошла ракета. А вот целеуказанием как таковым занимался вот такие маскалыки. Он так это, это точно. И, естественно, это такой, скорее всего, это такой серьезный комплексный подход к уничтожению всех причастных к убийству наших украинцев. Хотя, по большому счету, любой э, россиянин, который российский, который сейчас служит в российской армии, причастен к геноцидным атакам, он же террорист в чистом виде должен быть уничтожен. Ну, в принципе, этот механизм уже запущен, мы уже про операцию ликвидации говорили, она 11 лет уже идет. Пане Романе, також наші сили оборони вдарили по Кінгбурській косі, а там на Кінбурзькій косі розташований якраз штаб БПЛА, і кажуть, що саме з цього напрямку росіяни активно використовували дрони, аби кошмарити цивільне населення, вбивати українців на правому березі в напрямку Миколаєва. І загалом Кінгберська коса слугувала для росіян, от кажуть джерела, дуже хорошим і зручним місцем дислокації своїх операторів дронів. Ну, если посмотреть на карту, вот покажите, если получится, карту покажите. Кимбургская коса, она э, тянется вдоль нашего южного побережья, ну то есть уже левый берег Днепра, если так можно сказать, уже выход Днепра. То есть сама по себе коса, да, вот, вот, она практически как подбрюшье и к на, нашему, к нашему материковому уже по правобережному плацдарму. И вот у россиян, конечно, удобный механизм, расположившись на Кимбургской косе, э, пытаться беспилотниками раз, под разные задачи, под ударные, под разведывательные задачи управлять беспилотниками. А для нас, для нашей разведки очень важно было вы, вычислить эти точки, штабы по управлению, их уничтожить. Вот один из штабов был уничтожен. Ну, такая работа, она идет постоянно вдоль всей линии фронта пытаемся найти у нас есть определенные механизмы определения откуда идет сигнал управления беспилотником дальше он накрывается этот, этот штаб или там расположение допустим группы какой-то или пилотной группы штурманской или так технической группы и дальше идет уничтожение вдоль всей линии фронта то есть это сейчас мы проговариваем за один из эпизодов такой работы Пане Романе, видання профільне Army Technology каже, що наразі Україна досягла потужностей в виробництві самохідних артилерійських установок Богдана до 36 одиниць на місяць. Наскільки це є справді хороший результат? 36 одиниць на за 30 днів. Надо дати довге нашим партнерам, датчанам. та датська ініціатива, так називаємо, коли датчані зібрали определенну групу. неравнодушных, мягко так скажем, стран, и которые непосредственно финансируют производство какого-то вида вооружений. Вот Богдана, ну, это одна из основных наших сейчас, Сау, 155 миллиметров. особенно после того, как, ну, нашли, скорее всего, возможности нарезать стволы, я так думаю, это французские стволы, потому что в последнее время была информация о том, что именно французы увеличили Некстер, там у них есть такое производство увеличили производство стволов и продажу. И э, очень э, толковый подход был в свое время, опять же, французы с, нам, с нами поделились, автоматом заряжания Цезаря. То есть э, к Богдане, Богдане не хватало автомата заряжания. Автоматом заряжания было два бойца, называется. Сейчас этот процесс э, уже доведен до практически полуавтоматизма. И это САУ занимает такое серьезное сейчас место в практически в нашей линейке самоходных артиллерийских установок. 36 это уже такой серьезный, серьезный показатель. Понятно, россияне их, ну, можно сказать, это такой баланс, потому что мы несколько десятков стволов теряем в месяц. И это восполнение. Еще пока не увеличение, но, по крайней мере, восполнение наших потерь в артиллерии, увеличить надо, ну, так вот реально, конечно, для того, чтобы потребности фронта обеспечить, опять же, с определенным балансом по потерь. Это надо до сотни, то есть раза в три еще надо. Есть механизмы, то есть надо ставить, допустим, три сборочные линии, увеличивать уже механизм, раз наездили, в принципе, на три, в три можно увеличить, ну, в течение года, так это точно. Анорма, ну і вчора, звичайно, ж були похорони папа римського франциска, де з'їхалися вшанувати папу величезна кількість лідерів різних країн. Серед них звичайно ж були Трамп, Кір Стармер, Макрон і Володимир Зеленський. 15 хвилин тривала зустріч Володимира Зеленського і Трампа в храмі святого Петра. За підсумками або краще сказати після цієї розмови Трамп написав великий пост, де він засумнівався в тому, що Путін хоче завершення війни, згадав про вторинні санкції, що можливо треба давити. І от сьогодні вже з'явилося повідомлення від сенаторів Лінсі Гремка, що законопроєкт підписаний більше ніж з Шістьма десятками сенаторів, де демократи і республіканці вони готові, якщо що, вводити е, санкції, голосувати. Як ви вважаєте, чи справді вдалося щось там донести, пояснити Трампові, е, що власне після поїздки в Рим він написав такий пост і загалом вперше скажіть е, справді не просто там казав Володимира, не, це не на часі удари, а справді е, засумнівався в тому, що Путін хоче миру, і навіть заговорив про. санкции деяли? Да, это не касается Украины. Это у них какая-то проблема на Ближнем Востоке. Не складывается то, что Путин обещал, скорее всего. Не складывается. Ну, там слишком сложные механизмы управления. Путин, как всегда, пытался продать воздух Трампу. А когда Трамп начинает понимать, что Путин ему по Ближнему Востоку воздух продает, ну, Йеменские хуситы, ну да, по ним отработали, Путин не вмешивался, но они стали опять, грубо говоря, так, они опять стали на крыло и обстреливают Израиль. То есть э, Путин там ничего по хуситам не сделал. Он ну, в щеки понадувал, пытался это что-то продать, а, естественно, Трамп э, платил Украиной, называется. А как они с Витковым еще вопрос этот порешают? Та же картина и с э, Ираном. Но не получается у них ничего по Ирану. Не получается однозначно. Путин как не пытался обменять решение по Ирану, забрать у Ирана ядерное, ядерное оружие в обмен на определенные уступки по Украине, которые Трамп ему предлагал. Но у них тоже не получается. Они уперлись в определенную стену, которую вряд ли обойдут или перейдут а Путин уже не сильно поможет. Еще раз повторюсь, с хуситами не получилось, с Ираном не получается. Витков же тоже, мы вчера с вами говорили, Витков после того, как три или четыре часа там с Путиным решали вопросы по Ближнему Востоку, полетел в Оман, в Омане встречался с Арахчи, и, скорее всего, у них вот то, о чем я говорю, то есть то, что Путин обещал, Арахчи не подтвердил. Ядерка дальше продолжает, то есть ядерное оружие, которое в принципе к которому уже подошел Иран, дальше э, продолжает там совершенствоваться, доводиться до определенного ума, и вряд ли они его передадут э, именно России. А дальше, естественно, начинается вот такое давление. Он же не может напрямую давить, допустим, на Путина, он давит через Украину. А Украина здесь используется в качестве такого молотка, которым бьют или, по крайней мере, который просто используют. В, в этом случае для нас ничего тут хорошего нет, если честно, имеется в виду, что мы этот молоток, для нас же тоже молотку, то, то тоже мягко так скажем неприятно, когда им по, почему-то лупят, потому что действие равно, равно противодействие. А вот то, что единственное радует, то что Иран держится, то что хуситы в конце концов выровнялись там по определенным позициям, хотя это, это конечно в чистом виде террор там с ними давно уже пора заканчивать, только не такими методами, не через э, Россию. Там решать вопросы чуть другие надо внутри самого Йемена, участие то, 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 тех же саудитов и так далее и тому подобное. Это там внутренний вопрос. Ну, а, то, то один, единственный плюс для нас это Иран. Иран держится с ядерной программой. Кстати, на нас же и намекает о том, что мы 30 лет назад ядерку потеряли. И сейчас подверг, подверглись нападению, никто практически толком не, не помогает. Иран это прекрасно понимает, потому он, он создает свое ядерное оружие, имеет на это право, как и мы имеем право, как любая страна, которая может создать ядерное оружие с помощью него защищать свои, свои границы, имеет право его создавать. Потому сейчас можно даже так сказать, Иран его такая жесткая позиция, а там ребята не мягкие, мягко так скажем, не мягкие, они со своей жесткой позицией по ядерной программе работают нам на руку. Потому что если в конце концов Путин не предоставит того, что обещал за Украину Трампу, Трамп развернется, он как флюгер, он может один раз утром встать не с той ноги, и тут же вот все то, что нас на на нас давилась, будет давиться на Путина. То есть та же самая картина в обратную сторону. а просто дож дождаться этого момента, не прогибаться ни в коем случае, не идти на, эти, на, это, на этот террор, уже можно сказать, такой политический, геополитический террор, не поддаваться этому давлению. И тогда выстоим. Главное выстоять. Но ну, мы же уже 11 год стоим, я думаю, вопрос решим. Пане Романе, Financial Times передает и говорит следующее, что Китай захватил безлюдный остров за пять километров между... Від військової бази Філіппін. нагадаю, що зараз от червоним маячком це промальовано. Що цікаво, зараз Філіппіни проводять військові навчання з Сполученими Штатами Америки. Цей острів належить В'єтнаму, там китайці вже продемонстрували, що вони розгорнули прапор. Він то безлюдний, але належить на от ще раз акцентую В'єтнаму. І наскільки це загроза? Наскільки це є демонстрація Китаю, що він до чогось готовий? Ну вот это вот правильно мы сказали, это, это никому не, не угрожает, кроме Вьетнама, потому что его остров, в конце концов, но это демонстрация, то есть такая демонстративный захват острова, намекают на такое же самое действие по отношению к Тайваню, ну это понятно, все-таки э, это цивилизация, которая ну, живет намеками или работает чужими руками, называется, вот мы уже говорили, э, бешеная. Путин, Россия это бешеная собака, которая управляет самое интересное Китай, направила его на Европу покусать, называется. И Северную Корею направили на Южную Корею. Это опять же китайцы. То есть, такая себе еще одна бешеная собака, которая помогает первой России, но еще и начинает рыпаться в сторону Южной Кореи. Вот уже, кстати, были некоторые инциденты на границе, когда начали стрелять э, северокорейские солдаты в сторону южнокорейских. Эти уже инциденты есть. Э, и э, так, идет такое, такое увеличение, по крайней мере, какого-то давления. Плюс э, сейчас тот же пакистанско-индийский так называемый конфликт, который разожили кто? Ну, какие-то, будем так говорить, какие-то фанатики. Хотя за этими фанатиками легко может стоять Китай. Одну группу трех-четырех дебилов с автоматами поставьте им задачу где-то пострелять гражданских в том месте, в, которое быстро вспыхнет. И тут же возникает определенный конфликт. То есть там точно китайские китайская морда лица участвовала в, в этом конфликте. И уже пакистанцы Индии начинают определенные определенные военные действия, уже тоже стрельба началась, тем более это выгодно Китаю очень сильно. Почему? Потому что сейчас с Китая большое количество предпринимателей уходит в Индию, то есть принимают решение уйти из-под санкций американских, пытаются уйти в Индию, для Китая это невыгодно. Для того, чтобы показать Индию воюющей страной, Китай запускает вот такой механизм стрельбы, допустим, в Кашмире. Вот и весь, то есть вот вся геополитика на данном этапе. То есть он обезопасывает, китайцы обезопасивают себя от ухода в производство, допустим, в сопредельную Индию, с которой, с которой у Китая уже давным-давно давным, практически военное положение. То есть китайцы сейчас начали активничать, понимая, какая ущербная команда Пришла в, в Америке на направление на ближайшие там, полтора года до импичмента. То есть, они пытаются в эти полтора года урвать себе какие-то позиции и, мягко скажем, готовятся к полному захвату Тайваня и проблемам, связанным с, с этим захватом для тех же американцев. То есть, такое серьезное давление Китай начал, Китай начал двигаться. Тобто раніше були заявления, зараз вже реальные реальні они бьют в основному по американцам. Ну, власне, пане Роман, як ви вважаєте, бо от Пакистан і Індія дві ядерні країни, наскільки там все серйозно може закрутитися? Наскільки в Кашмірі ну, за протекції Пакистану з боку Китаю може розпочатися реальна війна? Ну, она уже началась как война, то есть там уже идут стрелковые бои, так это точно уже идут. Перерастет ли она в ядерную, но ну, это будет, все зависеть как раз вот от э, участия Китая в том числе. Потому что если Китай бы туда не лез, э, вот, то в принципе там вопрос решился. И по Кашмиру решился бы, и по, э, по применению, допустим, некоторых видов вооружения. А ну а Китай, и вот Китай, он может, он как, как такой стоп-кран, он может все это остановить, а может отключить этот стоп-кран, и оно дальше разовьется. Потому здесь будет напрямую от Китая зависеть от его способности или надобности для Китая, допустим, поддерживать этот конфликт в том числе. Он не совсем бьет именно по Соединенным Штатам, он больше этот конфликт обезопасивает Китай от ухода В Індію основних е, производителей то есть, вот здесь буде е, конкретно прийматися рішення, як быстро будут уходить останутся ли ну і так далі. Тому подобається пан Романе. Ще забув вас запитатися. От власне про цього ліквідацію Рослава Москалика, генерала Росіяни, ніби те вже оперативно знайшли, хто це зробив, підірвав автівку, начебто, уродженець сум підірвав от цього от москалика. Але що не цікавіше, його затримали в Туреччині, передали передали Росії. Эрдоган показывает иногда свое нутро, вот у него вылазит, и то, что в Турцию в ближайшие где-то лет 100 ездить опасно, особенно участникам боевых действий, особенно их, их родственникам, особенно поддерживающим независимость Украины, ну, это уже такое явно видно. То есть Турция становится для нас в этом смысле опасной страной, потому что по... Запросу російських спецслужб турки можуть любого любому українцю передати росіянам, тому якщо вже і куди їде відпочивати, так это лучше Європу і як мінімум обходите Турцію стороною. Ну это слишком явно. уже, слишком підігрування росіян. Пане Романе, дуже дякую вам за це звання. нагадаю нашим глядачам, сьогодні неділя, 27 квітня. давайте поставьте лайк, прокоментуйте, подпишитесь, напишите, звідки вы смотрите, и, конечно же, делитесь нашей разговором. Меня зовут Игорь Гаврощак, увидимся в эфире 24 канала.